Բարի երեկո, այսօր ոչ շատ ուշ երեկո է դեռ, որովհետև ես ունեմ երկու հյուր եւ այդ պատճառով որոշեցի մի ոդկ շուտ սկսել, որպեսզի դուք էլ, այո, այսօր ավելի շուտ եմ սկսել իմ live ինստամերկը, որովհետև դա է ասում, ունեմ երկու հյուր, երկու տարբեր ոճի, տարբեր սեռի, նույն ազգության եւ ցավոք տարբեր հեռավորությունների վրա գտնվող եւ ստեղծագործող երկու հրաշալի արտիստներ։ Առաջին հյուրս լինելու է Արծվիկ Հարությունյանը, կապանցի արմատներով, շատ հետաքրքիր պատմություն ունի Արծվիկը, ես հուսով եմ, որ մենք այսօր միասին կբացահայտենք նրան եւ նրա կյանքի ուղին, ողջույն բոլորին, ովքեր այսօր ու հենց նոր միացան ինձ։ Ես ունեմ նոր հարևան վերևում, որը բավականին աղմուկ է, բայց ինձ դեռոս չի խանգարում, ողջույն ունեց ջան, здравствуйте. Я хорошо поживаю, спасибо. Сегодня у меня был результативный день. Այսօր ես ունեցել եմ շատ լի եւ արդյունավետ օր, իսկապես, որովհետեւ պատմության ֆակուլտետի մոտ 100 ուսանողի հետ ունեցել եմ Zoom-ով online հարթակով դասախոսություն ժամը 5-ից մինչեւ գրեթե ժամը 9-ը։ Դուք պատկերացնում եք։ Շնորհակալ, շատ շնորհակալ եմ, Տիգրան ջան։ Դուք եք ինձ վարակում նոր էներգիայով, ինչ-որ նոր բան ստեղծելու, և ասեմ ձեզ, որ ինստամերկը հավասարաչափ երկու կողմերի համագործակցության արդյունքն է, նախ ձեր, երկրորդ ինձ և վայլն։ Հարգելի Նարեկ, մեռանք գրելով արտահայտությունը, մեղմ ասած ճիշտ չէ, լավ չէ, ես տեսել եմ ձեր գրածը և երբ գտնեմ հարմար ու ունենամ ժամանակ, որպեսզի հաստատեմ օր ձեզ հետ դասախոսության համար, տեղյակ կպահեմ, բայց ասեմ ձեզ, մունատ մի եկեք, ես ձեզ ոչինչ պարտք չեմ։ Եվ այսօրվա իմ դասախոսությունը, որը տևել է երկար, շատ երկար ու հանգամանալի պատմության ֆակուլտետի ուսանողների հետ, ուներ մի շատ կարևոր հանգամանք։ Իսկ սկզբանե նրանք գիտեին դիմելու ձևը, դիմելու կերպը, և ես այնքան շնորհակալ եմ, որ նրանց ծնողներին ու ընտանիքներին, որ մենք ունենք այդպիսի երիտասարդներ։ Նարեկ ջան, մնաթ մի եկեք, շնորհակալ եմ։ Այսպիսով Արծվիկ official մեր հյուրն է, հիմա թույլ տվեք, տեսնեմ, որքանով է նա պատրաստ, 1000 բարի, բարև, բարով եք միացել, բարով եք եկել, ես ձեզ սպասում էի անհամբեր, և տեսնեմ, Արծվիկ, պունկտուալ նա ումնիցը, և առհասարակ, իմ բոլոր հյուրերը մեկը մեկից պունկտուալ են, Արծվիկ ջան, հաստատիր, ողջույն, պրիվետ, Привет, Արծվիկ, ոնց ես, սիրուն աղջիկ։ Լավ եմ, դու ոնց ես, Նազեն ջան։ Լավ, եւ ես շատ ուրախ եմ տեսնել քեզ, անհավանական գեղեցիկ ես, միշտ եւ այսօր առանձնահատուկ։ Մերսի շատ։ Եվ ուրախ եմ, որ я слушала, когда ты это начала. Да. Как же ты красиво разговариваешь. Ты, наверное, единственная, ну, я могу сказать, ты правда, так приятно тебя слушать на армянском языке, что каждый раз хочешь не хочешь в комплексе попадаешь. Мне кажется, у любого человека так, кто слушает тебя. Ես հաստատ միակը չեմ, եւ փառք Աստծո, մենք թե Հայաստանում, թե Հայաստանից դուրս ունենք շատ որակով ու լավ լեզվակիրներ, որոնք ոչ միայն գիտեն հայերենը որպես իրենց հարազատ ու կարևոր լեզու, այլև իսկապես ունեն հայերենի այն որակը, որով պետք է հիանալ։ Արծվիկ ջան, если ты что-то не поймёшь, ты дай мне знать, хорошо? Но я попрошу, чтобы ты немножко села чуть-чуть дальше, потому что ты вот так. Потому что в среднем плане у тебя голова, да, не полностью видна. Нормально так, да? Да, так очень хорошо, ненормально. Асумен вор сфалнеров хосир, байц шат кузен ворпези ду хайерен хосес. Ես ամեն դեպքում դա թողնում եմ քո հայեցողությանը, երբ հարմար գտնես, եթե շատ ես նեղվում ռուսերենի անցիր, բայց ես խելեմ ուզում խոսամ ռուսերեն, որովհետև ես ավելի ճիշտ Карам, посмотрим, что мы замасим. Грамар, чтобы прям донести всю информацию, мне бы хотелось, конечно, на русском языке. Арцвик,
Ամեն դեպքում դու խոսում ես այն կարևոր լեզվով, որը հասկանալի է բոլորիս։ Երաժշտության լեզուն։ Այո, այդ առումով վստահ եմ, խնդիր չի լինի, ու դու շատ սիրում ես զգուշական արվեստ, բայց մինչև հասնելը քո երաժշտական ճաշակներին ու նախասիրություններին, հասկանանք, ինչպես դու կապանից հայտնվեցիր Ռուսաստանում և երբ սկսեցիր քո երգային ուղին, լինելով սկզբնական էտապում լոգոպեդ հոգեբան։ Я удивляюсь, как ты выбрала сцену. Ты знаешь, даже вот мне подруги говорят все, вот смотри, неизвестно, что сейчас происходит, да, в стране. Ты всегда сможешь найти, чем заняться. Есть такое, да, но так случилось, что мне было 3 годика, когда мой папа поступил здесь, в Москве, и в этот горный университет. И защищал аспирантуру. Как защитил кандидатскую, мы вернулись все обратно в Копан. Но там ситуация была не легкая, непростая, и поэтому вся семья, отец приняли решение вернуться в Москву. У него там уже работа, все как бы это все нарастало, а в Армении, в Копане было это сложно. И поэтому нам пришлось переехать в Москву. Так и случилось, и вся моя жизнь после — это Москва. Но я никогда не забывала, мои родители, мой отец никогда не давали забывать, и всегда он мне говорил, неважно, где ты, не забывай, кто ты, и не забывай свои традиции. И вот так всю жизнь я как бы здесь живу, в Москве. Артвик, а как часто вы прилетали или прилетаете в Армению, будь это в Копан, будь это в Ереван? Ты знаешь, какое-то время я очень долго не приезжала, это вот когда я училась, но потом так случилось, что мой папа умер, и нам пришлось приехать в Армению, но после этого я уже зачастила прям вот часто, ну, не так прям часто, но ездила. Ну, а считай, когда уже практически каждый месяц, это, наверное, случилось после моего замужества, и когда уже начался Евротессилий, я практически каждый месяц, два вот так вот приезжаю. Вот это сейчас такая ситуация, я уже в мае, вот мы должны были опять сейчас поехать, но, к сожалению, я и там, и тут теперь. Я живу полгода, считаю, в России, в Москве, полгода в Армении. Но до Копана не доехала пока, к сожалению. Արի որոշենք, նախ քեզ Կապանից շատ ջերմ բարևում են բոլորը, բոլորին բարևներ. Ոմանք քեզ ճանաչեցին, որովհետև տեսել էին ORT-ով. Իչլավ. Մենք կխոսենք իհարկե Պոլոսի մասին, մենք կխոսենք ընդհանրապես եւ Եվրատեսիլի մասին եւ տարբեր հետաքրքիր նախագծերի մասին, եւ ես կփորձեմ նաեւ ընթերցել մեկնաբանությունները։ Տիգրան Մանվելյանը հենց հիմա գրում է, որ այսօր Արծվիկ ջան մեզ բախտ կվիճակվի ձեր կատարմամբ լսել Հյուստոն։ Ես վստահ եմ, որ այսօրվետեւ Արծվիկի համար Հյուստոնը եղել է երգի առաջին քայլը, ճիշտ եմ։ Ну, конечно, я ее очень люблю. Это одна из лучших певиц, я считаю. Но так получилось, что у меня их много, любимых артистов. Конечно, она... Это просто таких нету. И это любовь детства моя. Да, Артвик, Арис Кусенк, ворода герэтик еркиц. Ага. Я как байц хьюстниц, сейчас Кусенк, ляв? Сказать. Չէ, Հյուստոն չարժի սկսել, նա բարդ է, այստեղ մեկը գրել է, «Не дождалась меня, вышла замуж». Господи. Ну, извините. Так случилось. Да-да-да. Сейчас, секундочку. Ինչ են երգում? Ճիշտ ասած, я могла бы и со своих песен начать, но сегодня что-то мне вот прям захотелось не свою, она такая джазовая. Я ее пою по-своему, Рэнди Кроуфорд, Wild is the Wind, если вы знаете такую. Я просто очень люблю эту песню и хотел бы... Артвик, коробочка, музыку, потому что музыка громче, чем... Даже можно акапельно спеть, потому что по связи, к сожалению, не всегда все качественно. Окей. Я прям... Так нормально? Love me, love me, love me, say you do. Let me fly away with you. From my love is like the wind.
Wild is the wind. Give me more than one press. Satisfy a hungriness. For the riches I believe. Oh, wild is the way. Yeah, you touch me. I heard the sound of violin. You kiss on me, and by your kiss, my world begins. You're spread to me, all the things to me. Your life itself. Я думаю, что достаточно. Отлично. Спасибо тебе большое. Вам спасибо. Начала с одной из моих любимых песен. Да, тебе нравится? Я просто обожаю эту песню. Я не знаю, она мне прям очень нравится. Мне не то, что нравится. Я очень люблю. Во-первых, я очень люблю джаз. Потому что это музыка... Я тут заметила, что ты очень хорошо разбираешься. Не то, что ты и поёшь у нас. Я тут послушала... И играешь, и поешь, да. Ты просто талантливый человек, талантливый во всем. Молодец. Շնորհակալ եմ շատ, քեզ էստեղ շատ բազում կոմպլիմենտներ են գրում քո գեղեցկության, քո մասին։ Անժելա ջան, ես Խորեն Լևոնյանին հրավիրել եմ բազմիցս, բայց նա ուղիղ եթերների սիրահար չէ, եթե մի օր որոշի եւ ունենա տրամադրություն ու հետաքրքրություն, ես մեծ սիրով նրան կընդունեմ։ Ուղղակի ասեմ, я сама не любитель прямых эфиров, честно говоря, но с тобой не могла не выйти. Да? А почему ты не любитель прямых эфиров? Что мешает? Ты знаешь, я люблю не то, что сейчас просто столько их стало, прямых эфиров. Мне хочется, чтобы, когда это редко, да, у артиста должна быть какая-то загадка. Я не знаю, но когда это с утра до вечера артист выходит, я не говорю про тебя, все-таки тебя это немножко другое. Но когда с утра до вечера ты включаешь Инстаграм, и ты видишь только одни прямые эфиры, и причем каждый час, это немножко... Мне кажется, что на меня также будут смотреть. Я не знаю, может, я не права. Но меня немножко это смущает. Անկեղծ ասեմ, Մարտսվիկ, երբ որ սկսվեց մեզ մոտ Հայաստանի Հանրապետություն արտակարգ իրավիճակը, ես որոշում կայացրեցի զբաղվել իմ բուն մասնագիտությամբ, լինել միջնորդ, հաղորդավար եւ բացահայտել բոլոր արտիստներին։ Ես դա միշտ եմ անում բեմում, բայց բեմում կարճ է ժամանակը եւ դու չես հասցնում արտիստից բացի իր երաժշտությունից ստանալ իր անկեղծությունը հոգու։ Եվ այս ֆորմատում ես սկսեցի ուղղակի սիրով լսել այն բոլոր ծանոթներին, շատ հայտնի կամ հեռավոր մեր արտիստներին, որոնց գիտեն իրենց երգերով, բայց միշտ չէ, որ գիտեն իրենց էությամբ։ 100%. Вот поэтому я и говорю, у тебя это другой формат, и он интересный. Мне это нравится. А когда это каждые 5 минут выкладываешь, я, например, не знаю, мне такое ощущение, что я сама с собой разговариваю, я не понимаю. Немножко сложно мне с этим. Да, немножко. А это было очень круто. Вот это наоборот интересно. Ты заходишь и смотришь как раз на каждого артиста. Ты же ведь его не знаешь. Вот так же, как и я, захожу к тебе. Вот мне интересно, какой он на самом деле. Поэтому это очень здорово. Շնորհակալ եմ շատ, Արծվիկ ջան, այ մի հետաքրքիր հարց, դու հետևում էիր Արթուր Բեստի եթերին, եւ ես շատ շնորհակալ եմ քո ջերմության համար, դու նրա մեջ նոր բաներ բացահայտեցիր քեզ համար, թեև նա քո եղբայրն է, դու знаешь, я настолько его хорошо знаю. Это как моя вторая... Вот, знаешь, хочешь в зеркало посмотреть? Вот, это мой брат. Конечно, мы немного отличаемся, но я его прекрасно знаю. Каждую фразу, которую он говорит, я знаю, о чем он думает. Что он хочет этим сказать. Да. Поэтому для меня это все не ново, но все равно каждый раз, когда ты слушаешь это, ну, знаешь, немного волнительно. Արծվիկ, Մոսկվայում այնքան շատ են արտիստները, ստեղծագործողները, հայ լինեն, լինեն ազգությամբ ռուս, ուկրաինացի, թե Չեչնիայից, շատ են, շատ տարբեր են, բայց կասես, խնդրում եմ, ինչպես դու կարողացար քիչ թե շատ հարթել քո ճանապարհը եւ որտեղ սկսվեց քեզ համար պրոֆեսիոնալ երգը? На самом деле я очень долгое время не пела. Я запела в 28 лет. Ксанот Тарикан и Свой, кстати, Еркель. Да, и это было
Это вот, знаешь, когда я сидела, ждала, когда же мой брат мне поможет, когда он обратит на меня внимание. Он всегда мне говорил, что я очень талантлива, все это было, но у него времени не было, он всегда был занят. И я всегда сидела, ждала, и мне дома не разрешали. То есть всегда говорили, вот Артур встанет, ты за ним и пойдешь, чтобы всегда у тебя была такая вот опора. Но я понимала, что мне уже 28, 27, да, извиняюсь, 27 лет, ну куда столько тянуть, я не могу. И так случилось, что я в интернете просто выложила ВКонтакте свое видео, где в пучке дома сижу и пою «I will always love you» просто. И там обратил внимание, знаешь, такой певец Станислав Сацура, может, ты песню-то знаешь, «Разве ты не знаешь, я у тебя есть». «Лебединка» да, называлась. Да, вот, да, вот они да, все, да, вот это вот их окружение, да. Он услышал, написал «Арцвик, я бы очень хотел, чтобы ты участвовала в моем проекте». Он назывался «I Soul». А я думаю, ничего себе. Ну и вот так потихоньку, потихоньку я приходила. Конечно, первое мое знакомство с микрофоном, это, знаешь, я оббивала зубы микрофоном от страха. Да, это было... Я даже зуб себе вот такой один раз чуть не выбила от страха, потому что очень нервничала. Ну и, конечно, я не представляла... Я всегда ходила на все концерты, друзей, там очень много артистов, с Артуром всегда. Ну, я была как бы в теме, я это все со всеми дружила. Но не пела, никто не знал, что я пою. То есть это было как-то... И в один прекрасный момент я начала, и сарафанное радио, вот так все пошло, проехало. Потом вот проект «Джазпорт», Анжелика Алферова Рудиня, к ней попала на проект. Ну и там вот как-то все это началось. И потом проект «The Voice», «Голос». В первый раз я не попала на него. Я пришла на кастинг, меня не взяли. Я не расстроилась, как всегда, я никогда не расстраиваюсь, даже если что-то не получается. Думаю, ну ладно, следующий год. Пришла, попробовала опять, чуть подготовилась. И слава богу, что я тогда не пошла, ну, не попала, потому что я была не готова. Я даже под музыкантский ритм ничего не могла делать, просто не понимала. И уже более-менее такая готовая, я пришла на проект «Голос». И там уже все на 180 градусов. Вся моя жизнь изменилась, повернулась. Արդյոք քո կարծիքով ո՞րն էր այն երգը քո կյանքի, որը քեզ տվեց նոր նոր հնարավորություն բացի Հյուստոնի երգից։ Ты знаешь, я как таковой Хьюстон нигде особо прямо не пела. Просто я её очень любила, но пела очень мало. Я пела разных вообще очень Mary J. Blige, там, знаешь, очень много артистов, вот такие песни я любила, что там Lauryn Hill, вот таких песен я вот очень часто пела. Хороших артистов выбирала. А Хьюстон, так сказать, первый раз я вот ее спела и дала себе знать, что вот я пою, и тогда уже ничего себе, что ты вообще молчала. И так вот это все закрутилось. Но, ну, наверное, все-таки это было даже не Саник, с которой я начала, да, вот на проекте «Голос», а вот, наверное, наш дуэт с Андреем Давидяном. Это «Never Gonna Give You Up». Оттуда, ну, Андрей Давидян, который вот у нас с ним был на проекте дуэт «Царство ему небесное». Но да, это был, мне кажется, лучший дуэт на тот момент, когда меня действительно узнала страна. После второго дуэта я, меня, так сказать, отправили с проекта. До свидания. И я проснулась, так сказать, знаменитой после этого. Потому что дуэт у нас был очень красивый. Правда, что не есть, я очень благодарна, что даже если не сложилось в мою сторону, но эту песню мы красиво преподнесли, и большинство людям она понравилась. И так меня, наверное, оттуда и запомнили. Сестра по духу, вот здесь уже пишут. Это уже дальше, это уже, да, это уже после дуэта с Давидяном, наш дуэт с Марго. Сестра по духу, да, конечно. Марго, передаем привет. Безусловно, после этого дуэта еще больше нас узнали, да. Мария Авакян пишет, что они не устают пересматривать этот дуэт. Я, кстати, с ней согласна, и на самом деле это было и прекрасно, и очень задушевно. И согласна. Это был номер. Ну, потому что песня была искренняя, она была написана действительно честно. Когда ты поешь честно про дружбу, которая на тот момент действительно прям это была дружба, и ты поешь от всего сердца, и народ, наверное, это чувствует, и поэтому она так выстрелила. Ну и причем не так часто, кроме «Армения моя», тогда, ну, не было вот этого смешения на русском, армянском, не так часто это было. И вот мы с ней две девочки спели. Ну, как-то вот прям выстрелилось, да, и слава богу, потому что мы все любим эту песню.
Песня называется «Сестра по духу», если вы об этой песне спрашиваете. Эстах Крелейн, Арцвик Джандер, Ахамарем. Да, я понимаю, конечно, не всем знать. Им юна эсор Арцвик Харитюняна, мэнк нэран соборен касэлю Арцвик офишал, воров это гранцпатир социалакан кайкеру. Арцвика мэр харюнак цухина, капаниц, вор гюгиц эс, нор эстах мэк грэлэр гюгэ ануна, ваки кора вуэс частрэци фикс. Хэлатах цим. Хлатах. Ну, как бы я с Капана, но просто город, деревня, в которой я часто, оттуда это, да, Хлатах, в которую я езжу, ездила часто. Вовчун, болор Хлатах, цинерин. Всем привет, привет, привет. Если не пишем, сирюм, сиуника хайоц воку, амрюцун, не еву же, я гальмишт, я в хусове, майте, мана, я вижу, сиуника мэр, сэрти пескаре боре, на цайрумчи, մեր ոնց որ կրծքի մեջ է եւ այդ մեջտեղում գտնվելը ամբողջ օրգանիզմի առողջությունն է ապահովում այդ առումով սյունեցիներին ջերմագին ողջույններ ասում են как изменилась Арцвик браво то есть ты изменилась в лучшую сторону ура спасибо я ничего с собой не делала А то, знаешь, любят постоянно, если она что-то получше стала выглядеть, ведь все-таки с годами меняется что-то, черты, и мы начинаем по-другому как-то краситься, да? И сразу говорят, ага, что-то с собой сделаем. Нет, не делаю. Нет, кроме того, есть фильтры, и слава богу, что эти фильтры... Фильтры очень нас спасают, да-да-да. Это точно. Арцвик, դու յուրօրինակ ձևով ես ներկայացնում գուսանական արվեստը, և հետաքրքիր է ումից ես լսել, որովհետև հենց այնպես այդ երկարվեստը չի մտնում մարդու մեջ, ինչ-որ մի պապական ձայնով է գալիս. Любовь моя к этому народному творчеству, к этому, ко всему, конечно, ты знаешь, больше привела меня к этому Пелагея. То есть она мне дала вспомнить то, что у меня есть. Любовь привязала. Я всегда это любила, знала, но никогда особо сильно этим, ну, не пела. И действительно, ведь моя бабушка Арцвик, она народница, но она дома пела. К сожалению, на тот момент... Ну, мой дед Харутюн, кстати, у нас так получилось, мой муж Харутюн, я Арцвик, и дед мой Харутюн, и бабушка Арцвик, так сложилось, вот, и, честно говоря, ей не то, что не разрешали, ну, просто так велось каждый раз, когда мы всей семьей собирались, она всегда песню вставала, ваим Харутюн, и ей говорили, пой наш Арцвик, и она всегда народные песни только пела, особенно я помню это вот «Дули мусанес, арацкези». И вот эта песня у меня прямо отложилась. И я понимаю, что вот эта вся мелизматика, все это идет именно от нее. И я не могла это никак оставить. И еще раз говорю, вот Пелагея мне привела так эту любовь к этому. И она мне, кстати, после голоса, она даже сказала, я не могу себе простить это, то, что так случилось, что тебя нет на проекте, но ты должна со мной... поехать в тур, и я с ней целый год ездила и пела только народные песни. Так что вот вся. И я считаю, действительно, в России, в Москве стараюсь, как бы, очень хочу, чтобы помнили именно эту армянскую культуру. Я всегда стараюсь петь этнические песни. Вот меня все, на все мероприятия какие-то именно масштабные, всегда меня зовут как представительница от Армении. Мне даже грамоты огромное федеральное агентство по делам национальности вручали, так как я одна единственная армянка, которая там все время держится за это, напоминает, и я очень это люблю. Արդյոք Ռուսաստանում, որը կոսմոպոլիտ մտածողությամբ մի համակարգ է, եւ շատ-շատ տարբեր ազգեր են ապրում, շատ դեպքերում խանգարում է յան ազգանունը. Ընդ որում ոչ թե մեզ է խանգարում, այլ խանգարում է մեր այն հարևաններին, որոնցից շատերը ապրում են այդ երկրում. Да, у меня даже такое было, на выступление мою фамилию отрезали, я помню. Такое тоже бывало. Ай, итак, Кире, ոնց ես դու դրա դեմ, ոչ թե պայքարում, ինչպես ես դու վերաբերում դրան և ինչ ես անում, որպեսզի դա քեզ չխանգարի համերգներին, որպեսզի քեզ հրավիրող կողմին չխանգարի, որովհետև հաճախ կարող է գերադասեն գումարը, փողը, քան ազնիվ լավ երգը։ Мне всегда было всё равно.
все равно, даже если меня где-то не покажут, даже посмотреть проект «Голос», можно интервью предпосмотреть. Я Арцвик из Капана, Арцвик Арутюнян, с фамилией везде и всегда была. И мне было все равно, пустят, не пустят. Не пустят, до свидания, в другом месте откроется, там спою, там, где меня любят и будут знать. Я считаю, что нельзя. Тот человек, который решил поменять ради чего-то, ради каких-то моментов в жизни, чтобы было так удобно и отказаться от своего, это уже не то, что не хороший человек. Ну, с такими людьми я точно не общаюсь, потому что для меня это верный показатель, что ты предаешь себя. Я никогда, никогда этого не делала. Просто после того, как я уже много лет показываю, что я Арцвик Арутюнян, уже все знают, ну куда Арцвик, понятно, что она армянка. Я поэтому везде просто Арцвик пишу, чтобы не удлинять. Не потому, что я хочу убрать. Это же и так понятно, кто я и что я, если я пою на армянском языке, все мои песни, большинство тоже на армянском. И я считаю, это неправильно. Ես ուզում եմ ասել, որ Արծվիկի հետ եթեր այսօր մի քիչ շուտ եմ սկսել, որովհետև ունեմ նաև երկրորդ հյուրը, Կարեն Բոքսյանը, որը անմիջապես մեր այս եթերից հետո է լինելու, երկու տարբեր երաժշտական ուղություններով։ Արծվիկ, давай споём. Чтобы мне спеть. Այդ երգը հուսանական արվեստի գեղեցիկ երգ, որովհետև այդ հնչյունները բոլորիս են հարազատ. Давайте спою. Еще я люблю очень песню вот эту. Сейчас. Громко? Просто ее немного сложно так без этого, без аккомпанемента. Аранжировку делали мои очень хорошие друзья. Ману Газарян и Эдгар Акопян прям очень крутые. Сарери, ховин мерне, ховин мерне, ховин мерне. Имяри, ховин мерне. Ой, мерне, ой, мерне, митари ечен тесе, теснолия, ачки мерне, митари ечен тесе, теснолия. Очки мерны. Кайнелем гачем каро, гачем каро, гачем каро. Лацвелем лачем каро, лачем каро, лачем каро. Mitari archentese, tesnovi archi merne. Mitari archentese, tesnovi archi merne. Ты знаешь, каждый раз, когда я пою эту песню, мне очень сложно ее петь, потому что у меня комок в горле. И вообще все всегда, все народные песни, когда я пою, у меня прям вот встает очень сильно в горле, и мне очень тяжело бывает переступить себя. Конечно, это нужно, поскольку я все-таки артист, и нужно, но иногда они такие настолько в душу западают, что мне даже самой их трудно передавать. У нас очень красиво все. Ես ահավոր շատ եմ սիրում ես երգը և ամեն անգամ հիշում եմ այս երգը Հովանես Բադալյանի ձայնով։ Я не слышала, к сожалению. Սա համարվում է իրականում նրա երգը և շատերը կարծում են, որ սա ժողովրդական է։ Ամեն անգամ Բադալյանների ընտանիքը կանգնում է այդ խնդրի առաջ։ Եվ այս երգը պես տակն ու վրա է անում մարդու հոգին ու շատ շատ խորը, շատ գեղեցիկ
Եվ խոսքերը, եւ երաժշտությունը, եւ ամեն ինչը, Արծվիկ ջան, հրաշք ես, գեցե, շնորհակալ եմ շատ։ Մերսի, շատ մերսի։ Արի մի քիչ անցնենք հայերեն, որպեսզի դրսի մեր հայրենակիցներն էլ մեզ հասկանան քեզ այս դեպքում։ Ես շատ լավ հասկանում եմ, շատ լավ խոսում եմ, բայց ուղղակի իմ ես կարամ կապանի բարբարով խոսամ, նենց որ ես դու կարաք չհասկանաք, մեկ-մեկ մենք շատ ենք սիրում կապանի բարբարը, եւ մենք ես ընթացքում հասցրել ենք լսել գավառի բարբարը, դաշիրի բարբարը, նաեւ կապանի բարբարը Արտուրի կատարմամբ։ Մեզ չես վախեցնի մեր բարբարները, ընդհակառակը։ Մեր բարբարները հասկանում են մեզ։ Ինչու ոչ, իսկ ինչու ոչ։ Դե գիտես ես, որ եկել է Եվրատեսիլի մասնակցելուց դե շատ հանրայինով պիտի ճիշտ լավ խոսաս, դրա համար, кстати, Սոսիխանիկայան, մերսի քեզ շատ, она мне очень помогала ставить язык, и вообще дома мне мой муж все заставляли постоянно именно грекан խոսաս, պիտի грекан խոսաս, и я как-то, знаете, конечно, я уже разговариваю, но иногда волнуюсь и забываю, или что-то не то скажу, или на своем опять перехожу к апанскому, but все-таки я узум եմ լավ խոսամ, ես, ну, стараюсь, по крайней мере. Արծվիկ, քեզ կապանից եշում են, եշում, այնպես որ բարի եղիր անցիր բարբարի։ Вот видишь, я не знаю, что такое ешում են. А, նայում են։ Как ты не знаешь? Նայում են։ И да, я уже сама видишь, иногда даже забываю, ешում են։ Արցանցիներն էլ, տաշիրցիներն էլ ունեն այդ բարբերով ապացի։ Են կողմերը ունեն։ Մենք համ լսում ենք, համ նայում ենք, Արծվիկ ջան, դու դա։ Մենք հասկանում ենք, Արծվիկ, խոսենք ընտանիքից։ Դու ասացիր, որ հասցրեցիր խոսել քո ամուսնությունից։ Ինչ պատմեմ։ Հա։ Ни в Москве, на самом деле, я сериал ցանոթացել եմ Սարատովում։ 10 քանի տարի առաջ։ Ցանոթացել ենք, շփվել ենք, բարել ենք միասին, բաներ։ Там была свадьба. На Харсанике, тэг մենք ցանոթացել ենք ու всё։ Goodbye. Я в Москву, он там и остался. Անցելա մի 10 տարի ու տենց ինքը գրել է ինձ, բարև հիշում ես ինձ։ Ասացի, հա, բա ոնց չհիշեմ, որտեվ ճիշտ ասած, что уж греха таить, он мне очень понравился тогда, очень красивый, видный. Да, и что уж сказать, правда, очень понравился. Но вот время так сложилось, что мы перестали общаться. И когда он написал, я говорю, конечно, я помню. Итерец, кстати, к шофель. Шофель, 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 ու, տենց մի երկու-երեք տարի շոֆել ենք, ու, սյո, տարան, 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 как-то так случилось, что да, в 30 лет, вот 31, сколько у меня было, 31, да, я вышла замуж тогда. Сейчас мы уже 4,5 года женаты уже. Как тебе вот эта жизнь? Ну, он вообще ереванский. Вырос такой район есть Ереван, Ерортмас. Конечно, совсем мы противоположности. Я тебе честно скажу, извиняюсь, Вик, Ерортмас это практически как Саратов. Ну да. В принципе, то же самое, да. И поэтому мы, конечно, разные совершенно. Ему я не думаю, что он прям мечтал, чтобы его жена была певицей, публичным человеком. Искинчная. Да, потому что для него это немножко было. Ну, совершенно другое в его понятиях. Но что сделаешь, любовь такая штука. Ты знаешь, все говорят, ну, конечно, сложно, а у кого не бывает? Всякое бывает в жизни, у женатых, замужних, все бывает в жизни, не только у нас там любовь-морковь. Нет, это не так просто. Но справляемся, дай бог. Все хорошо. Բայ Արծվիկ ջան, շատ լավ է։ Եվ քեզ ասեմ, ամենահամով բանը այդ տարբերությունն է։ Да, я согласна. Я бы не смогла, наверное, быть с человеком, чей каравана. Правда, с человеком, который тоже публичный и тоже артист. Мне кажется, ещё одна принцесса в доме это как-то не очень было бы. Не очень. Совсем. Ну да, поэтому всё-таки Но стараемся, ему, конечно, много чего не нравится, но я стараюсь совмещать все и идти на компромиссы, чтобы все было хорошо, и я пела. Спасибо ему, что мне еще разрешают петь, знаешь, ты же понимаешь, как могло бы быть. Мне бы вообще могли сказать, сиди дома и готовь мне.
Ես չեմ հասկանում դա, որովհետև Ես ինչ չեմ հասկանում, բայց ու մնոգիխ такое есть, и к сожалению, очень много таких примеров есть. Очень, к сожалению, да. Но я рада, что всё-таки я ему понравилась именно тогда, когда я пела, и мой талант взять из вот это всё, что мне дал сверху Бог, и посадить меня дома, ну как-то это, наверное, было бы неправильно. И он это понимает. Նախ ես կարծում եմ, որ տանը նստելով կինը անում է շատ ավելի շատ գործ, քան դուրս գալով։ Եվ դրա համար պետք է նրան թողնել հանգստանա, այսինքն դուրս գա, դրսի գործերը լանի։ Самая сложная работа – это работа домохозяйки и матери. Я это 100% знаю. Это просто я всем преклоняюсь, потому что это действительно. Когда говорят, что, что она делала, это огромная работа дома. Сейчас меня, наверное, весь мужской пол там скажет, о, но это правда не просто держать семью и еще и в чистоте и вкусно, чтобы все было красиво. Это, а я все это делаю. Вот я хотела. Это один из компромиссов, на который мы шли, что я делаю все, то есть я убираю, стираю, готовлю, все делаю сама. Без машины. И я без машины, ну так, ну такси. И я должна успевать все, то есть я не сплю. Хочешь петь, успевай все. Բայց եթե դու չես քնում, բավարար չես քնում, դա ամենաշատը վնասում է ձայնին, չի կարելի։ Ձայնին ясно. Но я уже выработала. Мне хватает 6-7 часов, и я уже я вообще, в принципе, уже не люблю долго. Это раньше я могла там подольше, а сейчас я не очень люблю спать долго. Я встаю, я наоборот люблю утро, чтобы меня никто не трогал, они все спят, а я вот сама себе принадлежу. Поэтому я всё успеваю. Տան գործը, հարգելի տղամարդիկ, անշնորհակալ չերևացող, բայց կարևորագույն գործերից է, որը ամեն օր յուրաքանչյուր կին, ձեր դուստրը, ձեր կինը, ձեր մայրը, քույրը, որևէ կին ձեր միջավայրի անում է։ Եվ ես միակ խնդրանքս, որ ունեմ, գնահատեք նրանց աշխատանքը։ Գոնե երբեմն նկատեք ու երբեմն նրանց համար փոքրիկ տոնի վերածեք այդ օրերը, որովհետև չկա կարելի անել տան գործ, անընդհատ։ Մենք բոլորս դրա մեջ ենք։ Գժվում եմ, я уже արդեն գժվել եմ ճիշտ ասեմ։ Այս մեկուսացման ընթացքում ինձ թվում է նորմալ մարդ չմնաց, ով էլ կար վերջնական ցնդրել։ Знаешь, в моём случае самое ужасное, я уже 2 месяца, наверное, за эти 2 месяца 3 раза вышла на улицу. 3 раза. Ты понимаешь? И я не могу ни в студию поехать. Я ничего не могу делать. То есть, к сожалению, я изолирована так, что я ничего не могу не заниматься своим любимым делом, и поэтому дома я только и делаю, что это я убрала, и нету вдохновения. То есть я даже написать песню не могу, мне почему-то не идет сейчас. Хотя я надеялась, думала, что вот как раз спокойно сейчас вообще не пошло. То есть даже времени на написание песен что-то нету. Дела, Арцвикчан, Ария Депкум, Каника Вокеворума, Вокеворуцюна, Евка Мерхандисатеса, Ария Еркневиренк Неранц, Ворофете Весте Вартенск Свет, Тангорц плюс Ерек Балик, Тангорц Ерку Балик, Франция Айсен, Безгрумен, Тарбер, Тарбер, Хантивнер Артен, Жоргер Балик Чка, Авата, Цек, Эдгорц Мека Чиверчану, Мевнуйне, Нуйне. Արի բոլոր լավ հաճելի կանանց, բոլոր լավ տանտիկինների, մանավանդ երիտասարդ նորամուսնացած կանանց նվիրենք գեղեցիկ երգ։ Ինչ երգ կնվիրենք։ Ну раз уж так, давайте я тогда уж женщину посвящу, сестру по духу, кусочек припев для всех наших девочек. Припев армянский. Окей. Իմ դիմաց դուքո սիրտը լայնված Բոնորի չափտան աչքերը քոտած այս կյանքում մեջ կողքիդ եմ ես ու հիմա գիտեմ այս ցավին եմ գաղթենք Վաու It's it О, Господи, я уже 6 лет замужем, мне 25. Тут написала одна девушка. Ты вот чинч. Я хотела по-другому сказать, но не буду. Молодец! Кецеси скопес, это конец амперицу. Ну, слушай, моя мама, тетя, они в 17-18 лет выходили замуж. Так что были времена и такие. А мы вот с сестрой, я со своей сестрой, вот 30, после 30.
меня, конечно, были моменты, уже списывали, а для меня было не то, что я, знаешь, когда у меня только начала вот эта музыка, мне все, ну когда же ты уже замуж? А у меня только пошло, потому что я всю жизнь занималась не музыкой, я работала во всех любых сферах, но только не музыкой. То есть я себя не то, что не нашла, занимала чужое место. И когда я запела, и у меня все пошло, какой замуж? Какой замуж? Я хотела петь, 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 петь. Вот дайте мне, пожалуйста, микрофон. Даже сейчас, вот я сижу 2 месяца, я только мечтаю, как я беру микрофон в руки и стою на сцене, вижу своего зрителя. Я не смогу без этого жить. Это, я не знаю, это для меня все. Артвик, где ты поешь в Москве? Я пою, даю только свои. Я раньше могла много где петь. Сейчас я выборочно уже пою. Ты знаешь, когда после Евровидения немножко, когда ты достигаешь вот этой планки, да, вроде думаешь, куда еще выше, и ты все равно идешь вниз, и тебе нужно я считаю, заново поднимаюсь, потому что я уже определенный какой-то свой этап сделала. Многие мечтают об этом, да, артисты. А я уже получила в такой маленький срок, я это сделала. И, конечно, мне сейчас сложно. Я выбираю, куда я хожу, выборочно, на каждое мероприятие. Я уже не хожу куда раньше, куда там, а лишь бы спеть. Нет, сейчас у меня это мои либо сольные концерты, и либо это бывают какие-то корпоративы частные, но это тоже бывает редко и выборочно. Ну, как-то так. Ну, концерты большинство. Եթե Ռուսաստանաբնակ մեր հայրենակիցը, լինելով Մոսկվայում, ուզում է քեզ լսել, հարցս կոնկրետ է. Ո՞ր կարող է գալ։ Только на мои концерты. Где они бывают и как часто они бывают? Ты знаешь, чтобы сделать концерт именно какой я хочу, это очень сложно, потому что там нужны вложения, там нужно много сил. Я не люблю делать абы как. Я делала и в Кремле, в маленьком зале. Мои концерты, они всегда большие. Ну, маленький, небольшой Кремль, дай бог, еще впереди, но пока нет. Градский холл у Александра Борисовича Градского, у него, он прям, спасибо ему огромное за это. Пела в ВДНХ в Зеленом театре концерты, да. Я всегда в очень таких классных местах, прям очень хороших, где сидят, не кушают перед тобой. Я очень хочу, когда... Хотя этот формат мне тоже нравился раньше. Я раньше действительно много где пела в заведениях, концерты давала. Но мне немножко это стало напрягать, когда я пою, а кто-то сидит, кушает. Может быть, это прозвучит странно, но это особенно у нас, у армян это любят они, когда покушать и послушать своего артиста. Я это тоже понимаю, но мне это стало немножко как-то... Не говорю, что я не зарекаюсь, что я не буду петь или что, но как-то стало мне больше все-таки концертные залы привлекают. Ես Поэтому... համերգային ծրագրի ժամանակ, երբ որ կա մի քիչ պաշտոնական տարբերակը, ավելի ես կենտրոնանում երգչի վրա։ Երբ որ դու ակումբային տարբերակում ես, կողքից հարակից խմիչքը, միրգը, անցորդը, Безусловно, так то очень классно. խախոտ, այսինքն դրանք շեղող բաներ են, որոնք և արտիստին են խանգարում առաջին Вот. հերթին։ Ի դեպ, ես մի անգամ հիշում եմ կա մի ակումբում շշմելու երգչուհի էր սևական, շշմելու, ես խելագարվել եմ նրա համար, մենք հետո առանձին հանդիպեցինք, և նա ամենաառաջին վայրկյանից խնդրել էր, որպեսզի սրահում չծխեն։ Եվ քեզ անկեղծ եմ ասում, Молодец. կա մի ակումբում այդ օրը այո չկար ոչ մի ծուխ, և մենք այնքան գեղեցիկ վայելք ենք ապրել, որովհետև կար ազատ մաքուրոդ, կար որակով երաժշտություն և կար կլանված հանդիսատեսը, որը լսում էր այդ սևական երգչում, վերջներ։ К сожалению, не все это понимают, что артисту правда сложно, когда это кальяны стоят. Я не переношу, например, запах дыма. Мне очень сложно становится запах дыма, вообще запах еды. Это очень сильно, ну, напрягает. Это я не говорю, что это очень плохо, но просто в моем случае мне это правда стало напрягать. Ну, поэтому мне больше нравится, когда приходят, именно вот смотрят, слушают внимательно, без всяких там разветвлений куда-то туда-сюда. Поэтому ну, как-то так. Артвик Ну, сейчас в Харитоняне. нашей ситуации неизвестно, когда делать концерты. Вот правда. Мы собирались с нашей командой, с моей, сделать летом. Но до сентября, может быть, тут все будет как-то странно. Поэтому пока не знаю. Ну, если что, в соцсетях я обязательно всегда говорю и всех осведомляю о своих концертах и выступлениях. Всегда. Артик, то есть я правильно понимаю, что у вас все очень строго? То есть если нельзя выходить, то нельзя выходить.
Ты знаешь, были моменты, что да, там у нас проверяли пропускная система, но я все-таки, знаешь, береженого Бог бережет. Я не знаю, у меня все-таки еще мама со мной живет. Она в зоне риска. Я не хочу подвергать ее. Я тоже очень хочу выйти. Я же понимаю, что мне не хватает воздуха, мне не хватает общения, мне нужна музыка, мне нужно работать. Но я понимаю, что я могу также, хотя я знаю, что я уже, наверное, либо переболела, потому что я понимаю, что до отдыха что-то такое наподобие было со мной, пока я ездила отдыхать. Вот, правда, целый месяц у меня очень с легкими, что-то там, я не знаю. И дабы никого еще не, ну, как, не хочу рисковать, чтобы кто-то заболел или еще кто-то, или от греха подальше, лучше посижу и все. Հասկացա, Արծվիկ ջան, ես հիշեցնում եմ իմ հյուրն այսօր ինստամերկում Արծվիկ Արությունյանն է, որը եւ Ռուսաստանի գոլոս ծրագրից է մեզ շատ հարազատ դարձել եւ բացի մնացած այլ նախագծերից եւ նաեւ եղել է Հայաստանի կողմից Եվրատեսիլում մեր ներկայացուցիչը, այնպես որ Да, и многие не знают, ты знаешь, в Армении вообще меня никто не узнает, ну, когда я хожу по улице даже, ну, понятно, что меня не всегда сразу узнают, но большинство даже знать не знают в Армении, кто и что, вот как-то даже это все странно. Արտվիկ, արի երգենք քո Fly Me երգը։ Fly with me. Fly with me, Nelich. Fly with me երգը երգենք։ Fly with me, кстати, բարերը գրել էր Ավետ Բարսեյան եւ Դավիթ Ծերունյան։ А музыку написала Лилит Новосардян. Хорошо, привет всем. Еще Да, представь, тебе не нравится, да, моя песня? Я чем подкерацнум вореве етер, борча нынче авете анум. А, да. Ну, он, безусловно, очень талантливый. У него такие тексты даже бывают, что просто очень талантливый. Мианышана камадзайнам. Арцвик джан кестеснэк. Fly with me. Полетели со мной в переводе. Fly with me higher, high. With me higher, high. Never stop believing and take us high. Fly with me higher, high. With me higher, high. Never gonna stop believing in you and I. Արծվիկ, դու որ բացում ես ձայնդ, ինձ թվում է քեզ բարձրախոս պետք չէ, լացյաճա, դու շատ բա։ Ты знаешь, а про эту песню даже иногда было обидно, что вот какая-то она китайская, говорили же много чего, из-за того, что образ соответствовал, клип соответствовал, вот образ мой такой немного как будто китайский, но все инструменты, которые написаны в этой песне, они все армянские, там все как раз было на армянских инструментах. И я вот хочу донести людям, что там все армянское, не такая уж она простая, как все говорили. Вот ей нужна была песня, которая ее раскроет. Вот честно вам говорю, любой вокалист, который пытается запеть эту песню, он даже не может ее. Особенно моменты, где... Пусть кто-нибудь поет. Это на самом деле не очень простая песня, как многие говорили. И я ее люблю. Да. Я хотела отличиться, я отличилась. Я всегда любила всегда отличаться от всех. И вот, пожалуйста, выбрать себе. Иск хнаравор е линер сирели болори хамар. Хнаравор е антунели линер болори хамар. Нет. Да, линер. Нет, нет, нет. Знаешь, как бы это ни банально звучало, я же не деньги. Чтобы всем нравиться. Я не могу всем нравиться. Точно так же. А что сделаешь? Ну, просто в такие моменты хочется сказать, ну, пройдите мимо, если не нравится. Но главное, что есть свой зритель, который любит, ради которого я пою. И это счастье. Ну, не нравлюсь и не нравлюсь. Ну и что? Мне тоже много чего не нравится. Արծվիկ ջան, նորից հարցնում ենք անունը ում անունով է, պարզ է, տատիկի անունն է, Արծվիկ ջան. Իդեպ Արծվիկը այն անուններից է հայոց իրականության մեջ, որ ինչպես նաև Արշալ Լուիսը, մենք ունենք էլի մի քանի այդպիսի անուն, որը եւ տղային են դնում, եւ Меня один раз так представили. А сейчас вы выходите, что-то как, когда только, знаешь, я начинала, а сейчас выходит на сцену он, Арцвик. Да, было и такое. Да, линуме, очень. Арцвик, կպատմես խնդրում եմ քո ամենաբարձ բեմելը
երբ դու դուրս եկար ու դու չգիտեիր ինչ պիտի անես, գուցե դա Եվրատեսի լում էր, գուցե դա ՈՒՍ-ի բեմում էր, գուցե դա Հայաստանում էր ի դեպ. Ты знаешь, каждое выступление такое ответственное, когда, да, будь то voice, но Евротасиль был самым, конечно, стрессовым. Но у меня не было шанса. Я стояла на сцене и знала, что на меня смотрит вся страна, вся Армения. Я не могу подвести. И я прям стояла, зажимала все свои руки, ноги. Я прям впивалась ногтями вот в эти вот суда. Что ты не можешь, ты не имеешь права, тебе дали этот шанс, ты выиграла, народ тебя выбрал. Не просто как бы, а народ тебя выбрал, ты не имеешь права. Вы не видели, у меня брюки такие были, Фаина как раз была дизайнером одежды, они прямые. Что было под ними, я не могу вам описать. Но я собралась, и я каждый раз собираюсь, всегда, чтобы ни было. И в тот момент я сделала даже больше, чем я хотела, и больше, чем я могла, потому что за такой короткий срок выйти на Евровидение, не имея музыкального образования, не имея вообще ничего, просто вот то, что у тебя есть здесь, конечно, спасибо всей команде, которая была со мной рядом, они всегда меня поддерживали, столько было нервов, я была такая, наверное, нервная, я не знаю, наверное, никогда в жизни своей. Но я вышла, и я честно вот могу сказать, я горжусь этим выступлением. Что бы ни было, какие бы результаты ни были, но я смогла сделать то, что я из этой песни, из этого всего. Шоу у меня было, я правда считаю, что одним из лучших, потому что действительно все было красиво. И там на Евровидении сами все говорили, что я должна была быть в пятерке. Это все ходили говорили. То, что случилось, это для всех было шоком. Ես ուզում եմ ասել, որ ամեն դեպքում Եվրատեսիլը յուրօրինակ մի քաղաքականություն է։ Это рулетка. Это рулетка. Ты не знаешь, угадаешь, не угадаешь, что там вообще будет. Даже ты можешь быть супер. Я не знаю, всё у тебя может быть супер, но всё это очень непредсказуемо, и мы не знаем, что там политические ходы какие, это всё тоже не знаю. Բայց կան նաև երկային հարցեր, որովհետև որքան բարդ է, իսկ քո երկը բարդ է ինքնին, որքան բարդ է երկը, հաճախ այն ավելի դժվար է ունենում առաջ խաղացում, դա էլ կա։ Да, но мою песню как раз любили. Вот правда, её очень любили, и наш номер очень любили. Все ждали, потому что она необычная. И этнические моменты тоже все очень любят. И это интересно им было. Но как говорится, что случилось, то случилось. Ես քոթվուլտությամբ կբարևեմ ջերմորեն իմ լավ երիտասարդ ընկերոջը ռեժիսոր Արթուր Մանուկյանին, որը այսքան տարի։ Я тоже можно передам привет. Լրացած ընկերեցիկ երբով աշխատում է, ստեղծում է հետաքրքիր կոնցեպտներ, փորձում է անել նորություններ եւ դա բավականին բարդ ու երբեմն անշնորհակալ գործ է։ Конечно, я тоже присоединяюсь к этому, потому что ему вообще дали пару дней. У нас не было времени. Он за пару дней сделал то, что мы сделали. Я хочу сказать, что так всегда, никогда у нас на такие серьезные мероприятия не хватает времени. Никогда. Мы этот клип за сутки сняли. Я как вспоминаю, как это было сложно. К сожалению, это никому не интересно. Я знаю, поэтому... Мы в итоге смотрим уже готовый номер со сцены. Մենք սպասում ենք մեր արտիստի ելույթին, մենք տեսնում ենք բեմում նրան ներկայությունը եւ հետաքրքիր չի թե կուլիսներում ինչ է կատարվել մինչեւ 100%-ով я это знаю, понимаю, но ты знаешь, как обидно иногда бывает, что ты проходишь этот путь непростой вообще, непростой. А что, знаешь, многие же говорят, да что они там делают? Выходят на сцену, поют или разговаривают, но не понимая, какой мы путь проходим все. Какой тяжёлый путь им даётся. Արդյոք արի ցույց տանք, թե ինչ ուղի ես դուանցել եւ ցույց տանք դա փաստացի հենց այս պահին գեղեցիկ երգով։ Ոչ թե փոքրիկ հատվածով, այլ երգով։ Та-ра-та-та. А на каком, на английском или на армянском? Հայերեն։ Գիտես որ հայերեն քո ձայնը հնչում է լրիվ ուրիշ կերպ։ А мне все говорят, что у меня как-то на армянском, по-другому, на английском, по-другому. Так и должно быть. Давай я всё-таки кусочек спою, потому что без минусовки или без аккомпанемента это немножко странно звучит. Поэтому давай припев. Не-не, акапельно, спокойно можешь спеть. Это армянская песня, которую я тоже, как и большинство песен, пишу я сама. Но текст написала Соси Ханикян. Она все армянские текста пишет мне. Так же, как, кстати, и сестра по духу армянский припев тоже она написала. Манату! Kam haverskana
Ельку-решака, митохсера меркиса, гетембо, сируме сизнама, убиты паркенг и муко, а пока... Вау! Ну, а кто захочет послушать полностью, все есть в интернете. Арцвиджан, ты что, сделала анонс и все, отошла? А мы не люди. Анна Геворкяна, говорю, мы воршата сирю майс ерка. Я скажу, что ты анархар варвэтир месед, я думаю, что ты не кич, а вели шат ерке. Гоне мэк тон, я мэк гркнор уцун, гркнор. Я могу еще спеть что-нибудь тогда? Я скажу, что ты еркес гусанакан. Паваси, кам, шерам, кам, цаднова. Давай мы лучше все-таки споем. Так как народные, все практически армянское, все народное. Давай мы все-таки споем что-то хотя бы на английском. Сейчас я секундочку пытаюсь что-то найти, чтобы это мне было как-то поинтереснее вам слушать. Ну-ка. Ладно, давай кусочек, пока я буду это сейчас искать. Stay, never believe in those lies. Don't you know how they are? Listen up, it's alright. I'm feeling it inside. Don't you feel how I try to burn them up as a lie? Listen up, it's alright, I'm here with you. Браво, Артвик! Браво! Спасибо тебе. Артвик, есть нор на эти жамы, я паскаться вольмы к межам. Сейчас у тебя следующий год. Я да. Надеюсь, что даю тебе сил, чтобы ты дальше держалась. Ես դեռ չեմ ավարտում, պատահջի։ Ես դեռ չեմ ավարտում, ես ունեմ քեզ մի քանի գլից կարճ հարցում, կարող ես պատասխանել հայերեն, կարող ես պատասխանել ռուսերեն։ No problem. Երբ ծայրահեղ խուսահատես, ինչ ես անում։ Вот можно мне на русском. Вот это я не поняла там слово. Խուսահատությունը։ Խուսահատություն, ты знаешь, что это такое? Если ты не знаешь, значит это ещё лучше. У меня даже нет подсказчиков. Я, нет, может быть, не помню просто гусахатуцун. Нет, ты не гости, слушай. Ну, послушай, подожди. Гусахатвель, чем асэль кэз русэрэнэ? Лав. Гусахатвель, нашанакуме, тахрэль эн парфатан. Когда ты грустишь, гусахатвель. Всё. Нет? Ладно, когда ты грустишь. Но это не грусть, нет. Ладно, гусахатвель. Нет, когда ты разочаровываешься. Всё, вот, да, всё, поняла. Я всё-таки перевести. Все, что ты делаешь, когда разочаровываешься? То есть как ты выходишь из этой ситуации? К сожалению, это бывает не редко. Частенько такое бывает, когда ты разочаровываешься либо в людях, либо в какой-то ситуации. Меня всегда спасает музыка. Всегда включаю ту или иную песню, могу поплакать, потом понимаю, что надо отпустить эту ситуацию и идти вперед. Все. Любимый цвет? Белый. Всегда-всегда? Нет, в разные периоды разные, но белый, черный. В детстве розовый, знаешь, но сейчас почему-то очень люблю белый. А. Любимая погода? Солнечное, лето. Я не могу. Ну, иногда, конечно, мне нравится, когда дождик, это когда, знаешь, такая хандра немножко бывает. Очень даже, кстати, такая. Но всегда люблю солнце. Лето. Арцвик, ворне котива? Хинг. Каммек. Инчи? Всегда быть первой. А хинг? Потому что с детства любила эту цифру, не знаю, пятерку. Вау. Арцвик, инчпесин пити лини архасарак, кок арциков тагамарта. Хима к вам уснум мазин карулась часел архасарак. Я поняла, да. Самое главное, чтобы он был честным. Ну, знаешь, вот это вот нежадным, чувством юмора, это, конечно, все это должно присутствовать тоже.
Но главное, чтобы честным, справедливым и, знаешь, как такое слово есть, сострадающим, чтобы он был добрым. Я не знаю, как объяснить. Для меня это очень важно, чтобы он был добрым. Там много говорит, когда человек не злой. Порядочный, порядочный, всегда отвечал за свои поступки. Գիտես, դու իհարկե թվարկեցիր բոլոր հնարավոր լավ հատկությունները, որոնցով պետք է ուշված լինի տղամարդը, եւ եթե լինենք անկեղծ, ցանկացած նորմալ մարդ պետք է այդպիսի հատկություններով Ну ուշված да. անկախ սեռից։ Բայց ինչևէ, Արծվիկ ջան, ես հուսով եմ, որ քո կյանքում երբեք հուսահատություն չի լինի։ Եվ Я չի тоже լինի надеюсь. հիասթափություն։ Ни отчаяние, ни Все разочарование. взаимно. Все взаимно. Ես հուսով եմ, որ քո ես գերազանցիկի պես պատրաստ ու ամեն ինչին շատ պատրաստական էության հետևում թաքնված նուրբ հոգին կմնա նույնքան նուրբ և երբեք չի վախենա, որ իրեն կխոցեն, որովհետև ես վստահ եմ քո ես լուսավոր, պարզ ու պայծառ էությանը նույն կերպ պետք է վերադարձնեն քեզ սեր, ժպիտ, պայծառություն և այդպես։ Очень надеюсь. Спасибо тебе. Merci, Кеша, от нас. Ча. Мне очень приятно было с тобой, правда, общаться, потому что каждый раз, когда я тебя слушаю, особенно когда это на армянском вообще, я понимаю, что мне нужно снова идти учиться дальше. Ես կարծում եմ, որ լեզուն զարգանում է խոսելու ընթացքում, և հայոց լեզուն պարտադիր պայման է, որպեսզի յուրաքանչյուրի սարօրյայում անկախ նրանից, Ես որ Հայաստանում եմ, вообще проблем չունեմ խոսել, вообще. Հենց գալիս եմ ստե, որտեղ սկսում եմ շփվել բոլոր հետ ռուսերեն ու քիչ-քիչ не то что մոռանում եմ, այլ все-таки реально нужно общение. Արծվիկ ջան, ես սրտանց հաջողություն եմ մաղթում, Մերսի. պայծառաներիդ փայլը թող միշտ շատ լինի, անսպառ լինի, իսկ ես արդեն լիցքավորված նոր ուժերով մի քանի րոպե ձեզ հետ հանդիպելու եմ առաջին մեկ։ Пока, спасибо, всем счастливо. Пока. Пока-пока. Եվ ճիշտ է ասում իմ օգտատերը, շատ ճիշտ է ասում, հիմա Մելիքյանը գրել է «Язык требует общения». Միանշանակ է, պես է։ Ես ընդհանրապես կարծում եմ, որ մարդու հոգին էլ նույն կերպ է։ Ինչպես որ մարդը լեզուն զարգացնելու համար պետք է խոսի, պետք է պատրաստ լինի հարաբերվելու այդ լեզվով և դրա արդյունքում զարգանա, նույն կերպ և հոգին։ Մեր առաջին հյուրը Արծվիկ Հարությունյանն էր, կապանցի գեղեցկուհին, որը, ինչպես տեսնում եք, պատրաստ է գրավել աշխարհը, գրավել թե ռուսաց աշխարհը, թե համայն աշխարհը իր երգով, իր հետաքրքիր երաժշտական մտածողությամբ։ Իսկ մենք մի քանի րոպեց կհանդիպենք արդեն շատ կարգին, հետաքրքիր ու յուրօրինակ մարդու Կարեն Բոքսյանի հետ։ Ընդամենը մի քանի րոպեց կհանդիպենք։